Дорогие друзья, я приветствую вас из Финляндии. И сегодня я продолжу свой рассказ о зайцах, расистах, беженцах и прочих финских реалиях. Вчера я рассказала, что черные зайцы могут ездить в автобусах без билетов. А как насчет коренного населения? Касаются ли белых зайцев те же правила, что и черных? Журналист газеты Helsingin Sanomat провел эксперимент. Вместо билета он показывал на телефоне заглавную страницу своей газеты. В каждой поездке у журналиста был с собой действующий билет, а водителю он поддельного билета не предъявлял. Таким образом, в ходе эксперимента ни один закон не был нарушен. Подъезжает автобус, пассажиры заходят в переднюю дверь, и кто показывает водителю мобильный билет, кто-то считывает билет через ридер. Молодой водитель, одетый в аккуратную рубашку с белым воротничком, смотрит в глаза, улыбается, здоровается. Он мельком смотрит на телефон журналиста. Заголовок на экране рассказывает о литовском миллиардере, который известен своими связями с российскими властными кругами и который постепенно расширил свои деловые щупальца на Финляндию. Водитель ничего не говорит. Журналист может свободно занять место в автобусе. Журналист выходит на следующей остановке и пересаживается на другой автобус, на другой маршрут. Водитель в солнцезащитных очках даже и не смотрит на телефон. Журналист опять проезжает одну остановку и меняет автобус. Водитель замечает, что на экране что-то подозрительное. «У тебя билет есть?» – хрипло спрашивает он. Дентимбах говорит, что почти в каждой поездке по маршруту от конечной до конечной кто-то пытается проехать без билета. На этот раз это был журналист. Бах говорит, что он всегда требует предъявить действующий билет. Некоторые воспринимают это как личное оскорбление и начинают агрессивно качать права. Самое типичное объяснение у безбилетников – телефон разрядился. Так что безбилетный пассажир – никакое не новое явление для водителей. В прошлом году, например, билеты были проверены у примерно 2,5 миллионов пассажиров. 3,6% или более 88 тысяч человек были безбилетниками. Журналист опять меняет автобус и маршрут. Водитель улыбается из-за руля и доверяет пассажиру. Его не интересует экран телефона пассажира. На следующем маршруте водитель сначала кивает в знак приветствия, потом замечает в телефоне журналиста что-то особенное. «У вас страница неправильная», – говорит он. Журналист выходит и садится в следующий автобус. Серьезный с виду водитель выглядит как человек, который относится к своей работе с максимальным педантизмом. Водитель бросает взгляд на экран. Журналист уверен, что он попался. Водитель смотрит журналисту прямо в глаза, потом переводит взгляд на телефон, потом опять на журналиста, но ничего не говорит, к удивлению журналиста. Дверь закрывается, и автобус начинает движение. Журналист проезжает одну остановку и опять меняет автобус. Водитель указывает пальцем на телефон и вопросительно кивает головой. Журналист с сожалением достает билет. Опять новый маршрут. Водитель не смотрит на пассажира и не говорит вообще ни слова. Его билет вообще ни капли не интересует. А самая абсурдная ситуация была в автобусе на маршруте 59. Водитель кивает и говорит спасибо, когда журналист показывает ему заглавную страницу газеты Helsingin Sanomat. На сайте появилась срочная новость. Коалиция готова к еще большим урезаниям бюджета. Через несколько остановок в автобус заходят билетные контролеры. В полупустом автобусе кому-то выписывают штраф в 100 евро за безбилетный проезд. И это не был журналист.
Следующий автобус, номер 69. Водитель как-то странно смотрит на телефон, но журналист бочком и проскальзывает в заднюю часть автобуса, а водитель не пытается его остановить. Эксперимент продолжается. Водитель 63-го автобуса находится в прекрасном расположении духа. «Привет!» – говорит он, и закатывает глаза, когда журналист показывает ему последние новости. Журналист доезжает до нужной остановки. Следующий автобус. Водитель долго смотрит на телефон, но молчит. Журналист едет дальше. Следующая пересадка. Водитель смотрит в глаза, а не в телефон, и пропускает. По всей видимости, зрительного контакта и дружеского приветствия достаточно, чтобы вызвать доверие. Водитель маршрута номер 70 даже не смотрит в сторону входящих пассажиров, он смотрит в боковое окно. Там, по всей видимости, есть что-то более интересное. Несколько других пассажиров с подозрением смотрят на журналиста, когда он тихонько проскальзывает мимо водителя. Следующий автобус. За рулем водитель, чья широкая улыбка передается пассажирам. И снова журналист успешно показывает новостную ленту своей газеты вместо билета. Из 15 водителей только 3 попросили предъявить билет. То есть в 4 поездках из 5 можно проехать, показав любую картинку на телефоне. В эпоху цифровых технологий проезд зайцем значительно упростился, и количество зайцев постоянно растет. Транспортная компания Хельсинки начала кампанию против поддельных билетов в августе этого года. Эта кампания, кстати, сразу была объявлена расистской, и компании пришлось извиняться. Одним из способов определить поддельный билет является ежедневное изменение цвета мобильных билетов, но водителям отдельно цветовой код не раздается. Проезд без билета облегчается также системой предварительной оплаты, используемой в некоторых видах транспорта, когда пассажиру не нужно предъявлять билет ни водителю, ни карт-ридеру. В будущем транспортная компания Хельсинки намерена возбуждать уголовное дело всякий раз, когда кто-то будет пойман с поддельным билетом. Подделка проездных документов – это уголовно наказуемое преступление. Все. Тема зайцев, я считаю, раскрыта полностью. Вернемся к беженцам. В прошлый четверг суд в Турку обязал 26-летнего иракца выплатить государству 34,5 тысячи евро компенсации за ущерб, который он причинил, солгав почти 10 лет назад о своем возрасте. При подаче заявления на убежище он назывался несовершеннолетним. На самом деле ему было тогда 18 лет. Мужчину поместили в детдом, предназначенный для несовершеннолетних просителей убежища, и он провел там почти 1,5 года в период с 2015 по 2017 год. Государству пришлось потратить на его содержание в доме для несовершеннолетних на 34,5 тысячи евро больше, чем если бы его содержали в жилье для взрослых. Кроме предоставления ложной личной информации, в деле фигурировали грубое мошенничество, подделка документов, 2 нарушения закона об иностранцах и вождение транспортного средства без прав. Суд приговорил иракца к 6 месяцам условного заключения и возмещению ущерба государству. В связи с этим возникают 2 вопроса. Интересно, как с него собираются взыскать эти 34,5 тысячи? С пособия? И почему ему не аннулировали статус за предоставление ложных данных? Это загадки мадридского двора. Еще одна новость на тему расизма. Сегодня прочитала, что город Эспо запретил некоему господину посещать бассейны города из-за неподобающего поведения.
Господин неоднократно агрессивно орал на посетителей и на спасателей, проявлял расизм по отношению к несовершеннолетним детям иностранного происхождения. Полиция несколько раз выводила мужчину из плавательного зала. Первая запись о его неадекватном поведении появилась еще в 2021 году. С ним пытались разговаривать, но безуспешно. Поэтому город на 3 месяца запретил мужчине посещать бассейны города. Но он вполне может начать ходить в бассейны соседних городов. Всяких неадекватов хватает. Моя знакомая была когда-то 100 лет назад в бассейне с 3 малолетними дошкольниками детьми. И какая-то бабка, услышав русскую речь, начала выговаривать детям: что вы тут делаете? Уезжайте домой. То есть она выговаривала это детям финского отца. Не понаехавшей матери, а малолетним детям. Придурков здесь тоже не считано, немерено. Ну, на пасашок один случай из жизни местных придурков. Перформанс у ворот российского посольства в Хельсинки привел к штрафу. Майским днем этого года 30-летний мужчина выставил свои обнаженные гениталии перед камерой наружного наблюдения российского посольства. Затем справил малую нужду через ворота во двор посольства. Мужчину оштрафовали за нарушение сексуального приличия на 60 евро, приняв во внимание его низкие доходы. Кроме того, мужчина должен заплатить сбор 40 евро в фонд жертв преступлений. В прокурорском решении мотив деяния не назван и не раскрывается, кто был оскорблен этим поступком. Ну а на этом, дорогие друзья, я с вами прощаюсь. Благодарю за внимание и до новых встреч. Всем пока!